Baruch Adonai Melech, v'ata v'tamid u'le'olam ha'olamim, amen. Hallelujah. Kavul lecha Adonai Eloheinu, tikvateinu ata, kavul lecha. Царю небесный, отишла души ясно же воздействие, вся исполняя и сокровища благих и жизноподателю. Приди, вселивсовную, очистанной от всякой скверной, и спаси блажа души наша. Алкадош алгабалная цах, ахаймалайно, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Кавла Алла бен Руаха Кудоиш, кашер ямер решит ватавитамид, Улалмай уламим, амин. Аун дешмая неткадешмартейту малкутах, неуцуина хайка дешмая барро, аулан лахвадисункне йомана, ушвоклана хайя банарахатайн, айканадея паихнана хайбайн, улаталан лесуино. Лапаца мин бишо, кето еште имперация вжепутури, ши слава татлуй, ши филуй, ши авсвинтуй дух, аком ши порая, ши инвейчи евичи лорами. Blessed is the man that hath not walked in the counsel of the ungodly, nor stood in the way of sinners, and hath not sat in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord, and his law will he exercise himself day and night. And he shall be like a tree planted by the waterside, that will bring forth his fruit in due season. His leaf also shall not wither, and look whatsoever he doth, it shall prosper. As for the ungodly, it's not so with them. But they are like the chaff which the wind scatters away from the face of the earth. Therefore the ungodly shall not be able to stand in the judgment, neither the sinners in the congregation of the righteous. But the Lord knoweth the way of the righteous, and the way of the ungodly shall perish. Kaula ulabin ulruach hakodesh, kasher haya mereshit v'atav tamid, uleolmei olamim. وأيدا بالسلام من ربنا اطلب يا ربنا رام أمد بعدينه خوز برخي ملين وشمرين أدناي كرب خزدايخو أدناي رخيمنا Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, Владыцу нашу Богородицу и Преснодиву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, килахаем шла, умалхуд веглураве диферет, лаалбейн лаваха кудыш, лимайхад ветавтамид, уломай ламим. Amen. Let us pray tonight for our transgressions, for a good week, to be good and full of real goodness. The word good in Hebrew is tov. Haya tov me'od. It was very good at the end of the creation, the work of creation. Tov me'od. Me'od has three letters in Hebrew, composed by Adam. Me'od is written with the same consonants as a man, taken from Adama, the earth. It means that everything we are and we hope to be is very much, pretty much, and it is good. Let us pray and confess that we are often beyond the line. Исповедаю Тебе, Господу Богу моему и Творцу, вас я Ты, Троице Единому, славному и поклоняемому Отцу и Сыну и Святому Духу, всем мои грехи, я же содея во все дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и пришедшие дни ноши, делом, словом, помышлением, объединением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленистью, прикословием, непослушанием, оклетанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многотяжением, хущением, неправно глаголением, скверноприбытием и вшелиомством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моим чувствами, зрением, слухом, обонанием, вкусом, осознанием и прочим моим грехи, душевным вкупе и телесным, имя же я Тебе, Бога моего и Творца, пригнув и ближнего моего, о неправдах, и всех жалею, вина себе Тебе, Богу моему, представляю, имею волю, каятесь, очи Господа Боже мой, помози мы, со слезами смирения молю Тебя. Пришедшее же согрешение мое, милосердием Твоим прости мы и разреши от всех сих, я же есть глаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Господу помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Адонай рахим, Адонай рахим, Адонай рахим. Адонай, Адонай, Адонай. Господине нашим, блаженнейшем Феофиле, потряс святаго града Иерусалима, вся Палестина и святаго Сиона, и все восложи патриархи православные, да Ти возмолвный житие поживит во всей благоверной и чистоты. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Веодит палел, беадацейну агацакудейш, мединат Исраэл, Сурия Ливанон, Малхут Ярдаин, Мидбар Синай, Мицраим, Аравия, Ирак, Иран, וכל המדינות במזרח התיכון, ובעולם כולו. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. Laat ons nou bid met die woorden van de Heer. Heere, Gij, dat ons wat ons geloof gerond op de vrezen Christus, ook in vaste vertrouwen mag hoop, terwijl ons wacht voor de opstanding van de dood, van alle dienaren van God. En ook alle ontslapenen in Zuid-Afrika en overal. in die hele wereld. Adonai Rachaim, Adonai Rachaim. Благословение Господне на вас, так благодати и человеколюбие, всегда и непресно, и во век веков. Аминь. Амашиях каме бейн амитим, амашиях дамет, Ехонай яну, меима Иерушалаим, Ира Кодыш, Бехар Цион Китов, Метиев, Уалкцея Рейц. Аминь.